Ну а тим часом, поки ми чекаємо на відвертості від Євгена Хачеріді, президент Динамо Ігор Суркіс після гри зі сталлю дуже докладно, дуже відверто, дуже довго спілкувався з нашими кореспондентами. І давайте послухаємо про плани Динамо, про те, яка ситуація зараз у команді, і про його ставлення до головного тренера команди. Ігор Суркіс ексклюзивно про футболі. Выходит нареховский на замену и играет сыганков. Естественно, эти ребята должны набраться опыта. Но для этого надо дать им время, а не дергать их. Естественно, результат никто не снимал с команды. Но для того, чтобы была команда, не так. От случая к случаю мы радовались победам. Для этого надо делать не просто перестройку, а сначала заложить фундамент. Считайте, что мы его сейчас и закладываем. Не каждому удается там, 20 лет попасть в основную команду сборной команды страны. Но если э, 19-летний Сыганков, 21-летний беседин попадает, то это говорит о том, что у нас есть перспектива. Просто так в национальную команду не попадешь. Поэтому я считаю, что мы на правильном пути. Но самое главное, чтобы все, кто останется в команде Киевского «Динамо», понимали, что разговоры о том, что есть мотивация, нет мотивации, я ее вообще не воспринимаю. Я не могу понять, что значит есть мотивация, а что значит нет мотивации. Естественно, все хотят играть в европейских чемпионатах, но для этого надо демонстрировать свои лучшие качества в этом чемпионате, для того, чтобы скауты европейских сильнейших чемпионатов на них обратили внимание. Если просто говорить, я не хочу здесь играть, так ты оказываешься не по попадая вот даже 18. Вот такая судьба, судьба этих футболистов. Поэтому словом в клубе, в котором вовремя все выплачивается и премии, и зарплаты, и никто не пострадал от того, что происходит финансовый кризис и остальное. Если говорить только о Лиге чемпионов, естественно, я как президент клуба и, наверное, главный тренер команды рассчитывали на то, что мы более удачно выступим в этой Лиге чемпионов, уже набравшись опыта в прошлой Лиге чемпионов. Но получилось так, как получилось. У нас есть еще два матча, мы должны достойно их закончить. И я думаю, что уже весной предстать другой команды. Надо избавиться от балласта, от людей, которые на сегодняшний день получают зарплату и более старшего возраста я не буду сейчас. Их богато? Называть фамилии, но они есть. Мы богаты или нет, они есть. Мы в конце сезона сядем и разберемся. И мне кажется, что лучше те деньги, которые мы на них тратим, на их большие заработные платы, мы лучше потратим дополнительно на развитие нашей детской юношеской школы или приобретение каких-то футболистов, которые нам будут необходимы. Естественно, смотря, как играет Теодорчик, очень жалеешь о том, что мы его отпустили. Но я не знаю, если бы он был бы в команде Киевского Динамо, во-первых, был бы ему предоставлен шанс. Был бы он такой мотивирован, когда он перешел в Андерлехт. Эти вопросы, наверное, надо задавать главному тренеру. Вы же прекрасно понимаете, что я не Теодорчика, ни Беланду не отпускал без того, что Главный тренер дал мне такие рекомендации. Мы искали им клубы. Мы же не продали Теодорчика, мы отдали в аренду. В срочном порядке, можно сказать того же Кравцева, который приезжает и забивает за сборную. Вот смотрите, если был бы сейчас Теодорчик, был бы Кравец у нас в команде, появился Беседин. Вот, дай бог, чтобы он заиграл, набрал. Я считаю, что он очень сильно нападающий, с бойцовскими качествами. Может забить индивидуально сильно. Поэтому говорить о том, правильно мы поступили, нет, не сложно. Только время рассудит. Да, смотря на то, как забивает Теодорчик, естественно, такой бы нападающий нам бы, нам бы помог. Однозначно. Но это было решение главного тренера. Я Реброва не снимал. Я сказал в начале сезона, что Реброву предоставлен полный карт бланш Работать с этой командой, если не получится, строить новую команду. И я ему по-прежнему доверяю и надеюсь, что мы еще долгие годы будем с ним работать. Я знаю Сережу как человека ответственного, человека, самое главное, переживающего сердцем и душой за результат. Что мне в нем импорнирует. И он большой профессионал, потому что он каждое поражение или каждую победу воспринимает через себя. Поэтому я ему опять-таки хочу сказать, полностью доверяю. Да, может быть, где-то ему не хватило опыта. Говорить о том, что будут громкие трансферы, я не могу говорить об этом. Не, по, не, по, не потому, что, допустим, как многие пишут, что у Киевского «Динамо» закончились деньги. Но мы же получили 18 миллионов э, за Драговича. И зная меня, как я люблю футбол, поверьте мне, если бы я бы мог бы купить бы двух футболистов, одного или двух футболистов, я бы их купил. С удовольствием. Я бы купил бы двух футболистов с удовольствием. Но если бы они хотели бы идти в команду Киевского Динамо. Те футболисты, которые хотят идти, они ниже уровня тех, что у нас есть. Для людей, которые хоть немножко разбираются в футболе, по-моему, я все разложил по полочкам. Вида его история. Он извинился, да, с кем не бывает, ваша академия. Вы знаете, он только что ко мне подошел, говорит, я хочу персонально извиниться. Я говорю, ты знаешь, мне твои извинения персонально не нужны, мне главное, чтобы тебя просила команда, и ты своей игрой доказал то, что ты, это была случайность. За ним никогда этого не было, и я-то знаю все изнутри, у него была ситуация такая не определенная, семейная я распространяться не буду, со всеми бывает. С каждым. И с вами было, и, наверное, и со мной когда-то было такое, что мы могли где-то нарушить. Да, попал, был не в том месте, не нужное время, когда это было зафиксировано. Очень себя корректно вел и уплатил штраф. И я думаю, что инцидент исчерпан. Я вам более того скажу, я его даже не буду штрафовать. Я знаю просто этого парня и знаю, что у него произошло, поэтому я его даже не буду штрафовать. Инцидент исчерпан, нет никаких к нему проблем.